Дослушайте молитву до конца и получите помощь от Богородицы в исцелении от тяжелых болезней, сложных жизненных ситуаций и избавлении уныния и печали. В комментариях пишите имена, за кого помолиться, и свои прошения. Избранное Всевышнего, грешник с поручнице, преклоняющийся на милосердие Сына Своего, да спасет яко же созда рукою Своею, благодарственное пение приносим Ти, Мати Дева и Владычице, о явлении дивное Твоей чудотворной иконы, Ты же, яко предстательство ко Господу имущи, подчися от обстояний многообразных избавительны, и вечное спасение нам соделати, да воспеваем, вопием Ти, радуйся грешным споручнице, всегда у нас руцы свои в поручение Богу приносящая. Ангелы лики благовейно Тебе служат, и святые все немолчными глазы Тебя ублажают, Богородица Дева, и яко родшую ангелов Царя, Христа Бога нашего, мы же грешние, подражайте им дерзающие, и благо хвалите Тебя недоумевающие, смиренно мудренно, архангельский глаз вопием Ти чистая. Радуйся, благодатная, Господь с Тобою, радуйся, преблагословенная в женах, Дева всенепорочная. Радуйся, Джи Отца Небесного, радуйся, Мать и Сына Предвечного, радуйся, Духа Святаго Селение, радуйся, ангелов и человек непрестанное удивление, радуйся, честнейшая Херувим, радуйся, славнейшая без сравнения Серафим, радуйся, грешным споручнице, всегда у нас руцы свои в поручение Бога приносящая. Видящи премилосердная Мать Божия, земное скорбное житие наше, немощи и болезни, благоизволите дать и нам благословение и утешение, радость и спасение, от всяких бед и напасти и ограждения, икону свою святую, поручницу грешным, в ней нарекшееся, да радостное пред ею, сей иконою ею приносяще, радостно всегда вопиют Богу. Аллилуйя! Разум небесный открывающий, Богородица Дева, благоизволила исти многими чудесы, прославите икону Твою святую, поручница грешных именуемую, да все ведущие таковое Твое, о ней благоволение, песни на Тебе зовут. Радуйся, милосердие всех нас, о Христе Матери. Радуйся, неистощимое сокровище божественной благодати. Радуйся, Тобою бы не сходит к нам Божье благоволение. Радуйся, Тобою бы имя мы, вящие к Богу дерзновение. Радуйся, молитвы всех христиан приемлющая. Радуйся, и самых отчаянных грешников, моление не отвергающая. Радуйся, яко предстательством Твоим, спасайтеся уповаем. Радуйся, яко молитвами Твоими, Царство Небесное получите чаем. Радуйся, грешным споручнице, всегда у нас руцы свои, в поручение Богу приносящая. Сила благодатная осеняет всех, преблагословенная Мать Божья, с верою к Тебе, яко с поручницы грешных, притекающих и святей иконе Твоей поклоняющиеся, единий бо токмо Тебе дадится дар, всякое благое прошение, хоро исполняти, и грешных миловати и спасати, и иди на токмо Ты можешь, воистину всем помощи, елико хотящи Богу поющим. Аллилуйя! Имеющая Матерне, о всех благое промышление, Ты всеблагая Мать Божья, и самых отчаянных грешников ко спасению призываешь и глаголящий. Азм есть поручница грешных, Сыну Моему и Богу, иже и обещаме слышать Тебя всегда.
да радостное мне приносящее, вечно радовать и буду чрезмене. Сего ради мы грешные, тебе, воспоручнице нашей, радостно зовем. Радуйся, заступница усердная, от Бога нам дарованная. Радуйся, к небесному Отечеству, путеводительница наша благодатная. Радуйся, от рова погибели исхищающая. Радуйся, беспомощных на свои всемощные руцы приемлющая. Радуйся, непрестанное уныние отгоняющая. Радуйся, падших ко благодати восставляющая. Радуйся, слову премудрости просящим дарующая. Радуйся, и неразумным разумными соделывающая. Радуйся, грешным споручнице, всегда у нас руцы свои в поручении Богу приносящая. Бурею сомнений искушаема некая жена, не хотящая веровать и чудесам от иконы Твоей, споручницей бываемой, по внезапную язвою, смертоносную пораженная, позна силу Твою всемощную, владычице, и чудотворной иконы Твоей благодать, и раскаявшийся, слезно молящий Тя о прощении неверия ей, милосердием же Твоим исцеленная, благодарственная Богу, Тебе всегда вопияше, аллилуйя. Слышит Господь Твое, о нас на небеси ходатайство, Царица Небесная, и исполняет Твои прошения, мы же грешные, яко всеблагую, скоропослушницу и споручницу нашу, просим и молим Тя, Владычице, скоро услыши моление наше, и все наши печали на радость приложи, и прошение всех зде молящихся скоро исполни, да радость навсегда поемти. Радуйся, приносящая к Сыну Твоему и Богу моления верных. Радуйся, и сама у престола Сына Божьего Твоего всегда у нас молящаяся. Радуйся, споручница грешных, радуйся, взыскание погибших, радуйся, нечаянную радость верным дарующая, радуйся, и наше прошение скоро исполняющая, радуйся, милостиво, всегда нас милующая, радуйся, житие наше доброе устрояющая, радуйся, грешным споручница, всегда у нас руцы свои в попечению Бога приносящая. И яко лучезарну звезду, весь мир озаряющую, подавала еси нам, владычице мира, честною Твоей иконою, поручницу грешных именуемую, на ню же взирающе, самой Тебе, истинней Божией Матери и Деве, поклоняющимся глаголюще, владычице, прими молитвы раб Твоих, и избавенный от всякой нужды и печали, восхваляющий Тя и Богу воспевающих, аллилуйя. Некий благоговейный муж, страхом велием преисполнися, егда в ночь светлого Христового воскресения, видя икону Твою, споручница всеблагая, светом небесным блистающую, и яко дождевые капли, мира источающие, и молнии видные искры испущающую, познав всем знамение милости Твоей к людям, со слезами умиления и благодарения, радостно воспеть Тебе, преблагословенней Матери Божией. Радуйся, огонь божественный, неопально державшая, им же и грехи наши попаляются. Радуйся, свет неприкосновенный носившая, им же души наши просвещаются. Радуйся, руцы свои, в поручение нас Богу приносящая. Радуйся, вход в Царство Небесное нам грешным отверзающая.
Радуйся, яко молния, тьму грехов наших рассекающая. Радуйся, яко мира благовонная, сердца наши умягчающая. Радуйся, источники чудес, всюду источающая. Радуйся, иконою Твоею, вся люди возвеселяющая. Радуйся, грешным споручница, всегда у нас руцы свои в поручение Богу приносящая. Весь мир христианский проповедует милости и чудеса Твоя, препрославленная Мати Господа, и светло красуется многими чудотворными Твоими иконами, среди коих икона Твоя, споручница грешных именуемая, яко луна полная, лучами милости Твоей, и чудес немерцаемо сияет, просвещающий и освещающий души наши светом божественной благодати, подвизающий нас хвалебно Богу взывати. Аллилуйя! Восия в одну из ночей, свет небесный, в храме Николу Хамовническом, и егда прият образ Твой чудотворный, поручницы грешным, светильники тогда и лампады, невидимой силой в храме всем возжгушуся, свеча горяща, аки в служении, незримо кем окрест престола носащегося. Люди же вне храма стоящи, и сия все видящи, дивляхуся, славя Тя, Мати Божия, и Сына Твоего, мы же воспоминаем дивное сие веление, с умилением Тебе глаголим. А радуйся, скорби наша, в радость претворяющая, радуйся, не надеющих несомненную, надеждою возвеселяющая. Радуйся, свещи, у престола Божьего присно горящая, радуйся, лампадо, елеем божественным светящая. Радуйся, свете лучезарный, путь жизни нам показующий. Радуйся, храме одушевленный, всех нас освящающий. Радуйся, уповающим на Тя, непостыдную жизнь дарующая. Радуйся, и по смерти неотступно о них перед Богом ходатайствующая. Радуйся, грешным споручнице, всегда у нас руцы свои в поручению Бога приносящая. Хотя долготерпеливый Господь, явите бездну своего человеколюбия и щедрот, избра Тебе, Пресвятая Дева, в Матерь себе, и явитя неисчерпаемый источник милости своих, даще, кто праведным судом Божьим осуждение достоин, Твоим ходатайством, яко грешные споручницы, сохранен будет, велигласно зовы, Аллилуйя! Дивные дела Твоя показал нам еси, Господи, причисти Твоей Матери, и дивно даровал еси нам ей икону, паче лучей солнечным просвещающий люди, яко само зрящих Богородицу, и с верою, и сердечную от души любовью, яко Божьей Матери и Деве, и ей вопиющих. Радуйся, купели, в ней же все скорби наши погружаются. Радуйся, чаше, ею же радость и спасение все восприемлем. Радуйся, живоношной источнице, всех нас оживотворяющий. Радуйся, цвете неувидаемый, всех нас облагоухати. Радуйся, скорбей наших услаждение. Радуйся, печали наших утоление. Радуйся, болезнях наших врачевание. Радуйся, от бед скорое наше избавление. Радуйся, грешным споручнице, всегда у нас руцы свои в поручение Богу приносящая. Странники и пришельцы есть на земле, и глаголу апостола, не имамо здесь пребывающего града,
Но кому прибегнем, владычица, в скорбях жития нашего, аще не к тебе, всеблагая споручница у нас грешных, не отвержи нас, Мати Божия, и не рцы нам, не вем вас, грехов ради ваших, но помилуй нас, сирых и беспомощных, прими нас, вечные кровы, покровительница наша, да с радостью вопием, во славе небесней Царю славы Христу. Аллилуйя! Всем верным утешительно есть взирать и на святую икону Твою, Владычице, споручнице грешным, на ней же зрим Тя, на руку Твою держащую предвечного младенца, Господа нашего Иисуса Христа, Ему же поклоняющиеся благолепно, яко Творцу и Богу нашему, Тебе, истине Богородице, умильно глаголем, Владычице, помози на ны милосердовавши, почтися, погибаем от множества прегрешений, не отврати Твоя рабыщи, Тебе вопиющая, радуйся, алчущих питательнице, радуйся, многих одеяние, радуйся, тов защитительнице, радуйся, сирот покровительнице, радуйся, гонимых и обидимых заступнице, радуйся, страждущих и плененных, скорая освободительнице, радуйся, грешным споручнице, всегда у нас руцы свои, в поручение Богу приносящая. Все естество ангельское, похвальное, песнопение приносит Тебе, Божьей Матери и Споручнице, всех преподающих Тебе и просящих Твоей помощи и Твоего утешения, и яко твердым и крепким Твоим предстательством праведных веселиши, грешник заступающий, и от бед избавляющий, и печали утоляющий, и молишься о всех, верую зовущих о Тебе Богу. Аллилуйя! Витействующих всех язык недоумевает, благохвалите Тя по достоянию, изумевает же ум и примерный петь Тя Богородице. О, Баче благая сущи, веру прими, ибо любовь весь и божественную нашу. Ты, бо христиан, есть предстательница Тебе зовущих. Радуйся! Сиянием пречистая душе Твоей, всю землю просветившая. Радуйся, чистотою телесе Твоего, вся небеса возвеселившая. Радуйся, всех нас при кресте Сына Твоего усыновившая. Радуйся, всех матерную любовь Твою к нам являющая. Радуйся, всех даров духовных и телесных всемощная подательнице. Радуйся, благ временных и вечных усердная нам ходатайце. Радуйся, двери Царствия Христова верным отверзающая. Радуйся, и на земле радостью и весельем сердца наше исполняющая. Радуйся, грешным споручнице, всегда у нас руцы свои о поручении Богу приносящая. Спасти хотя род человеческий от вечной муки и непрестающей скорби, человеколюбец Господь, Тебе, Матерью Своею, дарова земным на помощь глаголя, сынове человеческие, сии Мати Моя, покров и прибежище вам да будет, печальным утешение, скорбящим радование, обидимым заступнице, бедствующим помощь, больным целительница, грешным споручница, да всех из глубины греховное воздвигнет вопиющих. Аллилуйя! Царю Небесный и Сыне и Боже мой, так умолит за нас всегда Небесная Царица, прими всякого человека, славящего Тя, и призывающий имя Твое святое, и прославляющих Мя имени Твоего ради, и не отрини их от лица Твоего, но благоволи о них, и прими от них всякое благое моление, и всех бед избави. Мы же грешные,
надеющись на твои матерные молитвы, зовем ти. Радуйся, ты, яко молитвенница наша к Богу теплая. Радуйся, яко твоя молитва всегда пред Богом многомощная. Радуйся твоими молитвами и наше убогое моление, богоприятное соделывающее. Радуйся и наше недостоинство твоим предстательством восполняющее. Радуйся кающихся грешников, непостыдная споручница. Радуйся всех христиан православных заступнице. Радуйся все наши болезни исцеляющая. Радуйся облак страстей и искушений разгоняющая. Радуйся грешным споручнице, всегда о нас руце свои в поручению Богу приносящая. Пение всеумиленное прими от нас, небесная споручница наша, и молитву, приносимую Тебе, Дева Богородице, скоро услыши. К Тебе, бо в напастях, скорбех и печалях прибегаем, и перед Тобою в бедах наших слезы проливаем и молим. Владычице, утули печали и прими молитвы раб Твоих, о Тебе поющих. Аллилуйя! Светлыми лучами знамений и чудес немерцаемо сияет святая икона Твоя, Богородица Деву, и всех благодатно озаряет, с верою пред нею Тебе молящихся, прогоняющих всякое вражие действо силою Божию, от нее исходящую. Тем же радуемся мы, грешные, имущие таковую чудотворную икону в храме своем, яко залог Твой к нам и храму нашего благоволения, и Тебе, споручнице нашей, и скоропослушнице молений наших, благодарственно взываем. Радуйся, радость благодатная нам изливающая, радуйся, утешение духовное скоро нам подающая, радуйся, желанное, богоугодное исполняющая, радуйся во всех скорбных обстояниях на помощь нам поспешающая. Радуйся в вере и в благочестии живущих, зело любящая. Радуйся в сердцах их любовью к Богу и людям воспламеняющая. Радуйся в час недоумения, мысль благу на сердце полагающая. Радуйся всем упованием на Бога, имейте нас научающая. Радуйся грешным споручнице, всегда о нас в руце свои, в поручение Богу приносящая. Благодать Божья присущна святей Твоей иконе, поручницей грешных именуемой, Богоматери Владычице, влечет к ней всех скорбящий и грехми моими, и напастью обремененных, и нищи отходят они от сего источника многообразных Твоих милостей и щедрот, но в скорбех отраду, в напастях защиту, в болезнях цельбу, и все для души и телес благопотребное не оскудно получают от чудотворного образа Твоего всеблагая, аще по Бозе все упование на Тя возлагают поющие. Аллилуйя! Поющие неизреченное Твое, матерное к нам грешное милосердие, хвалим Тя, яко всемощную споручницу нашу, благословим Тя, яко всевлагую скоропослушницу молений наших, и с умилением поклоняемся Тебе, честней Твоей иконе, веруем, бо и уповаем, яко и ныне испросишь нам у Сына Твоего и Бога, да в жизни сей и по смерти нашей милосердие Его неотступно будет о всех с любовью поющих Ти. Радуйся Твоими молитвами весь мир спасающая, радуйся Твоими ходатайствами всю вселенную заступающая, радуйся, яко всем с верою притекающим скоро помогающая,
радуйся и небесного царствия им испрошающая. Радуйся, яко на икону твою взирающее, самой тебе, истинней Богородице, поклоняемся. Радуйся, твоим предстательством, все благие желания наши скоро исполняющая. Радуйся, в час смертных, верных своих не оставляющая. Радуйся, и по смерти, о вечно блаженном их упокоении ходатайствующая. Радуйся, грешным споручнице, всегда о нас, руцы свои в поручении Богу приносящая. О, всепетая Мати, всеблагая споручница спасения грешных, Богородица Деву, прими милостиво и нынешнее наше моление, еже от усердия нашего, во благодарение Ти приносим, и спроси нам у всещедрого Бога, в вере православной непоколебимость, в любви христианской преуспеяние и грехов наших прощение, да предстательством Твоим унаследовать и Царствие Небесное, и сподобимся со всеми святыми петь и Богу Аллилуйя. О, всепетая Мати, всеблагая споручница спасения грешных, Богородица Деву, прими милостиво и нынешнее наше моление, еже от усердия нашего, во благодарение Ти приносим, и спроси нам у всещедрого Бога, в вере православной непоколебимость, в любви христианской преуспеяние и грехов наших прощение, да предстательством Твоим унаследовать и Царствие Небесное, и сподобимся со всеми святыми петь и Богу Аллилуйя. О, всепетая Мати, всеблагая споручница спасения грешных, Богородица Деву, прими милостиво и нынешнее наше моление, еже от усердия нашего, во благодарение Ти приносим, и спроси нам у всещедрого Бога, в вере православной непоколебимость, в любви христианской преуспеяние и грехов наших прощение, да предстательством Твоим унаследовать и Царствие Небесное, и сподобимся со всеми святыми петь и Богу Аллилуйя. Ангелы в лике благоговейно Тебе служат, и святые все немолчными глаза Тебя ублажают, Богородица Дева, и яко родшую ангелов Царя, Христа Бога нашего, мы же грешние, подражайте им дерзающие, и благо хвалите Тебя недоумевающие, смиренно-мудренно архангельский глаз вопием Ти чистая. Радуйся, благодатная, Господь с тобою, радуйся, преблагословенная в женах, Дева всенепорочная, радуйся, дщи Отца Небесного, радуйся, Мать и Сына Предвечного, радуйся, Духа Святаго Селение, радуйся, ангелов и человек непрестанное удивление, радуйся, честнейшая Херувим, радуйся, славнейшая без сравнения Серафим, радуйся, грешным споручнице, всегда у нас руцы свои в поручение Бога приносящая. Избранная Всевышнего, грешник споручнице, преклоняющийся на милосердие Сына Своего, да спасет якоже созда рукою Своею, благодарственное пение приносим Ти, Мати Дева и Владычице, о явлении дивное Твоей чудотворной иконы, Ты же, яко предстательство ко Господу имущи, отчися от обстояний многообразных избавительны, и вечное спасение нам соделати, да воспеваем, вопием Ти, радуйся грешным споручнице, всегда у нас руцы свои в поручение Богу приносящая. О, Владычице преблагословенная, защитница рода христианского, прибежище и спасение притекающих к Тебе, вем воистину вем, яко зело согреших и прогневах, премилостиво Госпоже,
рожденного плотью тебе, Сына Божьего, но имя многие образы, прежде меня прогневающих его благоутробие, мытари, блудницы и прочие грешники, имя же донесся прощение грехов их, покаяние ради исповедания. Ты, убо образы помилованных очистем, грешные души мои, представляя, и на толикое Божье милосердие, о них приемлешь и взирая, дерзнух и аз грешный, прибегнуть из покаяния к твоему благоутробию. О всемилостивая владычица, да подаси мне руку помощи, и спросиши у сына твоего и Бога матерными святейшими твоими молитвами, тяжким моим грехом прощения, верою исповедую, яко той Его же родила еси, Сын Твой, воистину Христос, Сын Бога Живаго, Судья живых и мертвых, воздавая кое можно по делам Его. Верою же паки исповедую Тебе, будь истинную Богородицу, милосердие источник, утешение плачущих, взыскание погибших, сильную и непристающую к Богу ходатайцу, зело любящий род христианских и споручницу покаяния. Воистину, бо не с человеком иные помощи и покрова, разве тебе, Госпоже премилостивая, и никто же, уповая на тя, постыдися, когда и тобою умоляя Бога, никто же оставлен бысть, того ради, молю Твою пречистую благость, отверзи двери милосердия Твоего мне, заблудшему и впадшему в темение глубины. Не возмущайся меня скверного, не презри грешного моления моего, не остави меня окаянного, яко в погибель злобный враг похити меня ищет, но умоли о дне рожденного от Тебе, милосердного Сына Твоего и Бога, да простит великие мои грехи и избавит меня от пагубы моей, яко да и аз с теми, получившими прощение, воспою и прославлю безмерное милосердие Божие и Твое непостыдное мне заступление в жизни сей и в нескончаемом веце. Аминь.